А память переносит в те года. Ты рос там, где был только в половину. Пройду по комнатам оставленных домов, где малышом ты был сразу очень взрослым. Часть нашей жизни и обрывки снов остались там, где наше до и после. Все так стремительнее проносятся года, но это так мне согревает душу. Мое большое счастье навсегда. Звук сердца моего сейчас послушай. Сегодня тихо за руку возьму, крестив глазами незаметно, и в жизнь совсем другую провожу. В ладонь вложив всего лишь два предмета, один из них — любовь, храни ее. В ладонях, в сердце и в глазах любимых взамен она не просит ничего, пусть навсегда останется взаимной. Второй предмет — счастливая судьба. Тебе отдам, сама молиться стану. Всевышнему и дана тебе жена. Благословлять я вас не перестану. Ты, Роза, нежное создание. Будь ангелом-хранителем в семье. А ты, сынок, своими крепкими руками цветок любви навеки сбереги. Хочу, чтоб вместе вы шагали по пути и в ногу, с теплом в душе прошли бы долгую дорогу. Не теряйте любовь в обидах, отпустите гордыню, злость. Если чувства уйдут из виду, заживете со счастьем врозь. Уступайте друг другу чаще, кто-то должен мудрее быть. Станут чувства намного слаще, если будете их ценить. Дорожите любовью. Без нее слишком пусто жить. Люблю вас.